Один щенок был одинок, бродил он непрекаянно. И, наконец, решил щенок: найду себе хозяина. С утра собаки всех полот, с людьми выходят из болот. С людьми побыть мне хочется, зачем мне одиночество? В каком-то двойке пустом один остался с детства я. И стал щенок мечтать о том, как будет он вилять хвостом, хозяина приветствуя. И вот щенок пустился в путь, бежал он за прохожими. Ну, хоть бы спросил бы кто-нибудь: ты что такой встревоженный? Нет, у людей свои дела, куда-то школьница прошла, прошли два длинных паренька. Никто не смотрит на щенка. И грустный, озабоченный, бежит вдоль обочины. Малыш в коляске катится, малыш пушисто платится. Наверное, он возьмет щенка. Нет, он улегся спать пока. Бежит девчонка, что-то ест. Щенок за ней, она в подъезд. Тоска напала на щенка. Догнал он деда старика. Ну и у деда много дел. Он на щенка не поглядел. И так расстроился щенок, что он даже завыл отчаянно. Я одинок. Не нахожу хозяина. Как вдруг увидели щенка две девочки, две Катеньки. Они его зовут издалека: иди сюда, кудлатенький. Она с кичи сплеснув рукой: ты нужен мне, как раз такой. Сгоблочилась на него: дай лучше я тебя возьму. Кудлатенький, косматенький, его ласкают Катеньки. Обнюхал девочек щенок, как завяжет отчаянно. Сдержать он радости не мог. Вдруг сразу два хозяина. Браво, браво.